Давайте, ребята, короче, я альбом, эпишку не слушал, Кирилла. Давайте начнем тогда с первого трека, да, спасибо, босс, все, поехали. Ну, какие-то песни он включал, что-то я слышал, что-то именно в демо-версиях, какие-то, либо две, либо... Ну ладно, поехали, первое, спасибо, босс. Вот ее я слышал, он включал в машине, я помню там, спасибо, босс, что-то такое было. Спасибо, босс. Благодарны мне за стримы, но не знаете половины всего, что я создал. Я реально испугался. И половины всего. Сука, смешно, неожиданно, просто неожиданно, реально. Сори, что-то сбился. Благодарны мне за стримы, но не знаете половины всего, что я создал. Море, горы и равнины, сиськи, пенисы и вагины. Луну, солнце и звезды. Я придумал чавканье и кататься на коне, и вообще самих коней. Благодарны все цыгане, кэшбэки и бонусы, под мышками волосы, пранки и перформансы. Пердеж и реганье. Все, что вы любите, было мною создано. Все, что вы гуглите в режиме инкогнито. Не веришь, хотя бы скажи спасибо для начала за то, что твоя мамка вообще тебя зачала. Спасибо, я создал мир с нуля. Спасибо, вот небо, вот земля. Спасибо, все, что хотите, нате. Инвестируй мне в донаты. Спасибо, я создал мир с нуля. Спасибо, вот небо, вот земля. Спасибо, все, что хотите, нате. Инвестируй мне в донаты. Мир будто... Блин, прикольно. Что-то, короче, что-то есть в этом. Конечно, некоторые слова уши подрезывают, про подмышки волосатые. Но в целом прикольно. И понимая еще, что это отсылка на Майнкрафт, что Кирилл там СП создал, блин, это вообще гениально. Мы нарисованы, готов дарить радости всегда. И то, что ты такой особенный, не стоит благодарности или да. Удивляюсь, как мой мозг напридумывал столько. А знаете, в чем парадокс? Это вы создали пятерку. Жестко, прикиньте, аж мурашки по телу, блин, вообще гениально. Я создал мир с нуля. Спасибо, вот небо, вот земля. Спасибо, все, что хотите, нате. Ну и прикольный припевчик, прикольная такая позитивная песенка. И запоминается очень легко. Спасибо, босс. Спасибо, босс. Второй трек, да? Фу, бля. А! Вы этого не видели. И этих тоже вы не видели. Этот город боится меня. Я видел его истинное лицо. Улицы — продолжение сточных каналов, а каналы заполнены бедностью. И когда стоки будут окончательно забиты, вся эта мразь начнет тонуть. Фу, бля, фу, бля, фу, бля. Блин, как же оно... Вот этот элемент ТикТока, пуша в ТикТоке видео, как же оно продает песню. Вот сейчас вот это тот момент, когда начинается фу, бля, насколько это круто звучит. Чисто за счет того, что вот это фубля-фубля, оно уже в ТикТоке, ну, двигалось. Уже я много там видосов видел на эту тему. Реально, реально, вот, типа, вот такое ощущение, что этот момент, это вообще, типа, лучшее, что только существовало. Было создано во вселенной. Когда стоки будут окончательно забиты, вся эта мразь начнет тонуть. Фубля, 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 фубля. Мои опы не знают валюты, кроме рубля. Фубля. Выход из бедности — это петля! Не трогаю монеты, от них воняет нищетой. Я езжу на карете, бедняки бегут за мной. Протягивают лапу и ждут горд сладко. Подтягиваю латы ценой, как им зарплата. Бедные хавают хлеб и батон, так экономнее, и мне не жаль. На свалку трусы Луи Виттон. Бобжи. Они яйца мне жали. У тебя есть заначка под стельками в кроксах. Я не могу выбрать тачку. Езжу на автобусе. Пока на работе потел, я уже даже запел. Живешь от ЗП до ЗП. Я от ЗПП, что за хуйня спорта. Фубля, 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 фубля. Мои опы не знают валюты, кроме рубля. Фубля, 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 фубля. Для них выход из бедности — это петля.
хватит монет. У меня тоже. Я грибу их лопатой. Мусор. Потерял кошелек бедной стране. Твоей. Она стала богатой. Твоя жизнь сплошная печаль. О. У тебя дырявый карман. Я оставил официанту на чай. Он купил себе ресторан. Так было алмазы, добывая алмазы. Тебе нету мазы, разводишь заказы. Я после нищих 5 раз мою руки. Если при встрече просто махну. Дай деньги на землю. Словно хлеб крошу голубям. Не выкупаешь такое веселье. Богатая жизнь не для тебя. Фу, бля, фу, бля, фу, бля, фу, бля. Мои опы не... Блин, ну прикол, прикол. Что-то тоже есть. Прикольно. Но она сейчас уже какой-то родной из-за ТикТока, кажется. Вот. Блин, ТикТок надо... Да что это за херня? Это бухло сейчас продавалось? Вы видели? Осуждаю, не одобряю. Лучше не будет. Сам дослушай. Я специально не дослушаю, чтобы вы дослушивали. Откуда эта мания? Да не понимаю я, точно не генетика. Как ни странно, вроде как. Это не про эротику, это про эстетику. Хочешь, критикуй, а я на своем веку прожил несколько секунд, изменивших жизнь мою. Я себя не узнаю, или себя не знал был ю. В дофаминовом раю ощущаю власть свою. Моя воля заменила им смелость. Один парень сразу с 3 девами. Я говорил им, что надо делать, и они это делали. В прошлый раз было так круто. Лучше никогда не будет. Я познал все грани блуда. Посиделки нищие, а потом первый кап подписчиков. Да как вышло, так я не понял. Мне ту радость не пережить снова. У меня не укладывалось в голове. Первый концерт, 150 человек. Они ловят мой взгляд, кричат слово каждое. Мне не словить тех первых мурашек. Отбросив все сомнения, повышая планку чаще. Моя жажда впечатлений мне не приносит счастья. А счастье только память терзает мою душу. Безумно грустно представить, мне не будет лучше. В прошлый раз было так круто. Лучше никогда не будет. Я познал все грани блуда. Лучше никогда не будет. Скажите больным людям, ну а если я люблю, так черту ваши предрассудки. Лучше никогда не будет. Так, ладно, это, короче, песня, надо, знаете, послушать еще. Вот, послушать еще. Непонятно. Непонятно пока. Следующее, да? Было лучше. Что это такое? Тампон, типа, огромный? Что это такое? Да, прикинь, тампон, типа. Прикол. Кто-то громкий, для кого-то скучный. Сам еще ребенок, чему дети учат. Раньше было лучше, раньше было лучше. Раньше было лучше. Я помню, как узнал о тебе. Ты звезда теперь, а тогда никто не знал. Хоть убей, это нынче ты плейбой, а мы все плебей. Когда новый сезон, забыл про СП. Забылой респект, сейчас все на спе. Ради успех, шкурам на смех. Кривляешься, гоблин, ради чего, блин? Чтоб очередной школьник порос. Заебал менять прически, цвет волос. Зумеркам не понять, я на тебе рос. То зеленый, то красный, уже перебор. Ты не человек, а светофор. Стал красавчиком, ты похудел. А когда ты был жирным, я верил тебе. Разговоры о жизни, реальные истории. Сука, ты годами вещал на повторе. Откуда взять новые? Ты сраный домосед, обзор фастфуда и снеков. Ты опять потолстел, все. Ой, твое. Хорошая отсылка. Хорошая отсылка вот эта вот. И снеков.
Неков. Ну тут только гений выкупит. Я думаю, почти никто из чата не выкупит. Потолстел, все твое дерьмо на люди вынесут. Разоблачение и Горидикса. Покупаешь бренд только из-за лейбла. Сколько детей ты подсадил на вейпы. А сейчас сам не куришь и не пьешь флэш. Это мер говное. Сам себе съешь. Для кого-то громкий, для кого-то скучный. Сам еще ребенок, чему дети учат. Раньше было лучше, раньше было лучше. Раньше было лучше. Блин, топовая идея, мне немножко обидно за припев. Как-то по-другому, как будто бы он должен звучать. Не знаю, у меня не ощущается, что это припев, припевная часть. Чуть-чуть обидно. Не знаю, может быть, тоже там, знаете, послушать надо дополнительно, но пока непонятно. А точно это наш Кирилл? У Штор тогда был цвет оранжевым. Ковер и флёр домашний нам подменил баш на баш. Ты мир с иконами и лего-башнями. Пыльная RGB-шка, фу. Штиль корсара с компорту. Дверь ты выбрал, но не ту. Присмыкаешься меньшинству. Я думал, несешь свой крест, а сейчас все пресно. Где твой протест? Когда-то добыл Гефест, а теперь опездал. Ест совесть или не ест? Скажи честно. Помни тот самый ультрачил Геленджике? Ты, конечно, царь, но остался никем. Ловишь звезду, но нет друзей верных. Не селеба... Чё? Это кто сказал? Покажите мне этого хуесоса, кто такой комментарий оставлял. Ростовской деревне. Побил, искренне. Сейчас наиграно. Школьники выросли. Ты деградировал. У тебя хламидия, лимузин, Бугатти. Не стыдно было дарить такую машину в пати. В погоне за цифрами. Готов устраивать цирк, хамить. Но рано или поздно закончится внимание. И ты сдохнешь перед камерами. Блин, финала нету. Сука, что-то я как-то по-другому это представлял и видел. Блин, ну, опять же, это видение автора. Как будто бы вот надо было что-то в конце, типа, пошли вы нахуй все хуесосы, я Кирилл Баранов, я не абсос. Что-нибудь такое, бля, не знаю, такое прям просится. А по итогу реально один негатив какой-то. Блин, ну ладно, ну, прикольная песня. Так. Спасибо, босс! Спасибо, босс! Блин, не, на самом деле это круто. Ну ладно, потом, давайте слушаем. Я боюсь тебе признаться в любви безмерной. В этих страхах я признаться себе боюсь. А сказать тебе в глаза не нахожу я смелость. Вот поэтому теперь на весь мир пою. Я стою у микрофона, глаза уже влажные. И не верил, что исполню сам припев. Мам, когда тебя не станет, мне представить страшно, когда она так зазвучит. Сыночка, я в Сан-Тропе. Не забудь о самом главном. Загадай желание, задувая свечки. Но наше время безвозвратно. Одноразовые человечки. Мы боимся и любим, мечтаем о чуде. Поздно понимаем, все на свете не успеть. Все мы люди, все там будем. Встретимся в Сан-Тропе. Верю в Бога я или не верю. С ним как будто легче понести потери. С этим страхом трудно так смириться мне. Я надеюсь, пытаюсь, что смерть не конец. Боюсь. Сори, не услышал просто. Пытаюсь, что смерть. А пытаюсь. Я надеюсь, пытаюсь, что смерть не конец. Боюсь за маму, за батю, боюсь, что времени хватит, чтобы запомнить, понять их, решить, что в жизни важно. Боюсь за бабушку с дедом, что больше к ним не приеду. То, что казалось мне бредом, теперь пугает мне страшно. Страшно где-то внутри, сам себе хоть не ври. Душа паршиво терзает тревожность. Так мало сделал Кирилл, много дерьма натворил. И не исправить ни ошибок в прошлом. Дерьма натворил. Много дерьма натворил. И не исправить не ошибок. Это чей женский голос там слышу на фоне? Что за фигня? Ошибок в прошлом. И пока слышно стук за стенкой ребер, время не победить. И я умру в борьбе. Надеюсь, вместо Тимати апостол Петр при встрече скажет: Welcome to Saint-Tropez. Не забудь о самом главном. Загадай желание, задувая свечки. Но наше время безвозвратно. Одноразовые человечки. А это не забудь о самом главном. А, это фит с Софой? Это фит Атура, что ли? Или нет?
Не, вроде не под... Нет, не подписано. Загадай желание, задувая свечки. Но наше время безвозвратно. Одноразовые человечки. Мы боимся и любим, мечтаем о чуде. Поздно понимаем, все на свете не успеем. Все мы люди, все там будем. Встретимся в Сан-Тропе. Люблю тебя безмерно, горжусь, что у тебя творчество, что у тебя идет, ты создаешь песни, ты даришь миру себя. Блин, прикольно, прикольно. Вот оно одновременно, знаете, ощущается, что это прям максимально прям для подписчиков, прям максимально для аудитории. А тут такой бах, и какой-то вот личный момент, да? Личный момент, чего Кирилл... Ну, он довольно-таки открытый все-таки человек. Ну, как-то неожиданно, знаете, неожиданно слышать с его уст. Особенно через свою призму. Это все. Ну, своего... Как не видение, своего... Ну, то, как я на там, родственников смотрю и так далее и тому подобное. Да, прикольно, прикольно. Прикольно. Тосты! Согласен с прошлым донатором. Ты заслушиваешь ебейший хайп и просмотры. Надеюсь, ты выстрелишь жестко со своей музыкой. И со стримами дело в гору пойдет. Удачного стрима тебе. Ты крутой. А, это Кириллу, наверное, говорили. Спасибо, аноним. Спасибо большое. Увидимся в Сан-Тропе, анонимчик. Спасибо тебе большое. Спасибо тебе большое. Ну, прикольно такая, знаете, эпишка, где и человек может теоретически найти, который там косвенно где-то знаком с Кириллом, и прям человек, который очень сильно его любит. Интересно, интересно, как это на концертике будет. И будет ли? Я не знаю, не знаю. И как люди будут там подпевать, что именно будут, как песни пойдут, насколько, какая больше понравится. Интересно. Ну, очевидно, что Фубля будет, потому что она уже как бы в ТикТоке двигается, и она такая больше такая движниковая. Ну, посмотрим, поживем, увидим. Мы встретимся в Сан-Тропе.